Привет всем! Наконец-то я приехала домой. Я, если честно, устала за эти дни, которые мы с подружкой гуляли по Москве. Вложики, пожалуйста, вы можете посмотреть на моем канале. На самом деле забавно, весело. Мы любим много гулять. Там по 26 тысяч шагов в среднем в день у нас выходит. И то это мы так в этот раз уже размеренно, спокойно гуляли, потому что, наверное, уже все видели, все посмотрели, но хотелось все равно походить. Мы любим очень на свежем воздухе гулять, поэтому вложики у меня все в прогулочном формате. Также я хотела показать, что я привезла на презенты родственникам, ну и себе, конечно, как себя обидеть. Дело в том, что, ну, как все знают, что оба города, там, где я живу, Санкт-Петербург и где моя подруга живет в Москве, друг от друга недалеко находятся, и поэтому мы в гости друг к дружке ездим достаточно часто. Раз в 2-3 месяца мы, собственно, друг друга видим. Поэтому, во-первых, подарков у нас уже выше крыши, вагон и маленькая тележка, а во-вторых, нам просто нравится уже гулять, а не какие-то места там посещать особенные. Конечно, в любом городе хочется какие-то достопримечательности посмотреть, но мы их уже все видели 1000 раз. Так вот в процессе прогулки, конечно, невозможно не зайти за презентами, сувенирчиками или еще какой-нибудь такой вообще абсолютно ненужной ерунды. Хочу показать, что я на презенты родственникам взяла. Родственников тоже как бы уже одаривали разными подарками и презентами, но все равно какую-то мелочь хочется привезти и подарить. Но прежде всего, конечно, я мамочке подарочек купила. Дело в том, что она тоже, как и я, любит вещи ручной работы, так как мы считаем, что вещи, которые сделаны руками человека, они все-таки хранят частичку души. Всегда приятно пользоваться, вообще иметь у себя в быту какие-то вещи, которые сделаны руками человека. Я маме купила вот такой вот наборчик. Сейчас поближе покажу. Это новогодние игрушки деревянные, сделаны своими руками, вот, мастерами. Очень красиво расписаны, прямо действительно новогодние. Здесь вот колокольчик с балабушечкой такой. Вот такие елочные игрушки. Для меня вот это просто восторг какой-то. Ну вот как можно не влюбиться в такую красоту? Ну очень же красиво. И Дед Мороз нарисованный. С ручками. Снежинка вот даже позади. Очень красиво, я думаю, на елочке будут смотреться такие игрушки. Поэтому для мамы я, конечно, старалась. И мне почему-то очень понравился этот синий оттенок. Но мне показалось, что он будет красиво на елочке смотреться. С зеленым цветом хвои будет хорошо сочетаться. Ну, ярко как-то по-новогоднему, по-праздничному. И не могла пройти мимо прекрасного магазина «Новая Заря». Самый веселый момент — это то, что ты всегда гуляешь и 100-500 раз проходишь мимо этих магазинов. Всегда смотришь, как-то улыбаешься, понимаешь, что это молодость твоих родителей, там, бабушек. И ни разу как-то мы не заходили, ни разу даже, ну, в мыслях не держали зайти, думаю, да ну зачем, что-то может быть интересного. Но в этот раз мы решили зайти, посмотреть все-таки. Такое было настроение, потому что мы прогулялись по блошиному рынку и вот увидели огромное количество работ, выполненных своими руками. Игрушки, картины, вещи какие-то. И такой вот был настрой забавный купить что-то такое, что напоминает о прошлых там годах, там, о СССР каком-нибудь или там начало России. Поэтому сувениры вот такого плана все у меня. Аромат, конечно, без всяких комментариев. Просто как будто тройной одеколон вдыхаешь. Но это молодость моих родителей, бабушки. И поэтому мне захотелось вот туалетное мыло бабуле прикупить вот просто как презент, как воспоминание о молодости. Остальным своим девочкам я купила вот такие мылочки, аккуратные, красивые. Они с лавандой. Вот вы можете посмотреть поближе. Очень эффектные, такие действительно подарочного варианта. И они вот как в ретро
стиле таком оформлены. Так мило смотрится, что вот на презент самое оно. Потому что я уже повторюсь, 1000 миллион подарков я, конечно, уже дарила. Единственное, что как бы всегда хочется не с пустыми руками приехать с поездки, поэтому набираешь вот всего этого вообще ненужного никому уже хотя бы мыло, потому что ну хоть что-то привезти, какой-то презент, чтобы был, и вот, пожалуйста. Вот такие у меня подарочки получились. А для себя я купила игрушки не обработанные, как я уже показывала. Я хочу их как новогодние игрушки тоже разрисовать, но сама. Вот эти, они классные, просто потрясающие. Вот еще раз поближе покажу. Но когда делаешь что-то сам, это гораздо приятнее и интереснее. И я решила вот разрисовать их сама. Думаю, посвящу этому видео и покажу, как я это буду делать. У меня есть акриловые краски, собственно, для елочки это вполне себе подойдет, не обязательно там что-то особенное покупать, акриловых красок будет достаточно. И по сути они вот ничего особенного в них нет, просто вот такие детальки, я думаю, вырезаются какой-то машинкой. Поправьте меня, специалисты, я потому что не очень хорошо в этом понимаю. Такие детальки я везде видела, там на крышечках, еще где-то. Но когда они сами отдельно, вот сюда вот просто привязать веревочку, ну даже не веревочку, ленточку красивую, а может быть и веревочку, я еще не знаю, что мне там взбрендит. У меня будет идея, и очень мило будет смотреться на елке. Вот здесь вот, например, как церквушку можно разрисовать. Вот такой вот самоварчик красивый, очень миленький, но дело в том, что он отличается от обычных вот этих игрушек тем, что у него еще есть магнит, его можно повесить на холодильник, ну или чаще всего у нас на холодильнике все это добро. Когда-нибудь я это, конечно, пристрою туда, куда я хочу. Но пока вот как-то не свезло, и поэтому товарищ этот пока у меня на холодильнике отдыхает. Но он тоже такой эффектный, у него и носик есть, и ручки. Поэтому, опять же, вот сама форма, это на лестницах делают вот эти штуки. Она мне напоминает. Но зато, вот видите, когда фантазия работает у человека, вот, пожалуйста, из такой штуки получился самовар. Еще и приклеили магнит, и, пожалуйста, вот тебе и сувенир. И также его можно будет завязать на ленточку и повесить на елку. Еще вот такая юла, но это вот просто ретро, это такие приятные воспоминания, вот люди 90-х. Скажите мне, пожалуйста, у вас была юла в детстве? Серьезно. Вот правда, у меня была. Я свое деревянное детство помню, у меня была юла, и вот так хочется что-то тоже забавное, интересное разукрасить, красиво сделать из этого. И также можно подвязать на веревочку. Я просто выбирала такие игрушки, которые можно на ленточку завязать и на елочку повесить. И ленточку потом убрать, и, например, как некоторые, например, любят в интерьере просто там на столик или вот у меня, например, окно очень хорошее, мне нравится подоконник. Очень хорошо смотрятся все игрушки на подоконнике. Я даже не хочу весить шторы, такие как там тюль или вуальку, ничего не хочу, мне достаточно блэкаут и все. Я считаю это пространство вот мое. Я могу туда все что угодно поставить, какие-то композиции, какую-то красоту навести. Мне нравится так. Ну и гость программы ангелочек. Очень мило, ведь тоже ничего сложного. Опять же, вот такие детальки, они вырезаются, они как крышки, как что-то к лестнице там и так далее. Но вот приклеили крылышки, и это уже ангелочек. Опять же, его подвязать можно за крыло или за голову, не знаю на что, повесить мужика, повесить ангела. И он будет очень мило смотреться на елке. Вообще, в принципе, можно их оставить и такими.
без обработки, без всего, потому что так они тоже хорошо смотрятся, так они тоже красивые. Что-то в них есть, вот именно что деревянные, светлое дерево и так далее. Я еще точно не придумала, что я хочу с ними сделать, как именно действительно разукрасить, раскрасить или не нужно, я еще не придумала. Но пока так. И самовар пока тоже висит у меня на холодильнике. Ну вот такие презенты у меня получились для родственников. Родственников у меня не очень много, поэтому презентов много покупать не надо. Расскажите в комментариях, какие подарки вы любите дарить. Или может быть ваши родственники тоже уже с вашего города или там с ближайших городов уже задарены. И вы просто им уже как презенты, чтобы не с пустыми руками приезжать, дарить. И как вам моя идея разрисовать игрушки самой? Может быть вы тоже что-то делаете своими руками. Поделитесь в комментариях, мне будет интересно. Не забывайте подписываться и ставить лайк. Я буду расценивать это как виртуальное спасибо за мою работу. Вот так выглядит мой подоконник. Здесь рабочие какие-то моменты, рабочая зона, так скажем. И вот так вот миленько смотрятся эти игрушки. Они хорошо смотрятся также с вот этим веничком. Жаль, отсвечивает немножко. Ну ладно, думаю, вы поняли. Мы его просто по пути домой набрали и... Нам очень нравится, очень красиво смотрится это все в таком приятном, красивом оттенке. И вот деревянные игрушки здесь очень хорошо, кстати. Ну и здесь немножко еще мой креативчик. Это мой бойфренд любит шишки собирать, господи, уже этими шишками все заполнено. Не знаю, нравится ему форма красивая. И вот он ее постоянно, эти шишки, выбирает. Там также вы, как уже видели в прошлых моих видео, целый огород. Здесь у нас маленький кактус, что-то как-то он себя не очень хорошо ведет. Наверное, он просто с нами уже не хочет общаться, что-то мне подсказывает. Здесь еще вот такие лепесточки, мы их не стали выбрасывать. Вот. Мы их не стали выбрасывать от люпинов. Мне кажется, они здесь очень хорошо смотрятся. Ну, когда надоест, конечно, это выбросить несложно. А здесь у меня песочек. Раньше, когда я путешествовала, я собирала песочек со всех стран. Дело в том, что сейчас я переехала из Сибири и живу здесь, в Санкт-Петербурге. И здесь мне удалось только однажды вот привезти песочек, как-то не получалось все. И вот разные... ракушки тоже люблю, чтобы лежали тут. И всякие вот такие игрушки, никому не нужные. Все это ерунда, покупается каждый раз, но все равно тащится сюда, домой. Зачем это все покупается, никто не знает. Но, в общем, те, кто любит покупать эти ненужные никому сувениры, скажите мне, пожалуйста, в комментариях, вы та серия людей или все-таки вы как-то более рационально тратите финансы в отпуске. И вот эти два дружочка я хочу тоже показать, не обделить вниманием. Это как раз с моего Байкала, это нерпа. Это не просто сувенир, это свистки. Интересный звук получается. Сейчас попробую показать вам. Сейчас правильно вспомню как. Вот так вот примерно это из глины. Поближе вам покажу. Байкальская нерпочка. Ну и вот и второй маленький тоже свисточек. Конечно, они как сувенир у меня стоят, как напоминание о моей родине. Ну вот иногда можно звук такой произвести. Как-то так. В общем, я не очень большой специалист по выдуванию таких вот звуков, но вот такие сувенирчики у меня тоже есть с Байкала, я их обожаю, этих байкальских нерп с этими милыми глазками невозможно не любить. Увидимся в следующем видео. Пока!